Граница открыта. Москва. Ветер 50 метров в секунду. Если бы в этом мощные ветра 50 метров в секунду, то принес светофор разрушать по дереву, по столбы, по электронной передаче и по мусору. Это особенно опасно. Это мощная ветров почти около 50 метров в секунду. Пожалуйста, оставайтесь дома и не выходите на улицу из ветра дует.